В эфире «Внешние дела». С вами Екатерина Такамбаева. Здравствуйте. Сразу 4 страны на этой неделе сняли ограничения по дальности военных поставок Украине. Ограничений по дальнобойности для Киева больше не существует ни со стороны Франции, ни со стороны Германии, а также США и Великобритании. Это означает, что Украина может теперь бить западными ракетами вглубь России и наносить удары по военным объектам Российской Федерации. Дмитрий Песков, пресс-секретарь Владимира Путина, прокомментировал это решение как шаг, идущий вразрез с попытками урегулирования конфликта. Другой российский политик, депутат Госдумы Андрей Колесник, заявил следующее: большая война не идет в Европу, однако страны Европейского Союза навлекают ее на себя всеми возможными и невозможными способами. Сам же Владимир Путин дал явно понять свое отношение к таким мерам еще в ноябре прошлого года на заседании ОДКБ. Мы неоднократно обращали внимание на то, что это будет означать прямое вовлечение этих стран в вооруженный конфликт, поскольку применение этого оружия без прямого участия военнослужащих, военных специалистов соответствующих стран НАТО просто невозможно. Европа жесткого ответа Москвы за снятие ограничений по дальнобойности на поставку оружия Украине не исключает и пребывает в режиме повышенной готовности. Впрочем, режим этот действует уже несколько лет. С самого начала войны на Украине правительство Латвии, в частности, советует своим гражданам всегда иметь наготове тревожную сумку. В ней должны быть запасы воды и еды, которых хватило бы на 72 часа, а также документы и наличные. Эстония намерена построить военную базу на самой границе с Россией, а вместе с Литвой и Латвией воздвигнут еще и оборонную линию. Отдельные эксперты полагают, что прямо сейчас Россия нападать на Европу не станет, пока собирает для этого силы. В качестве потенциального срока называют 2027 год. Америка советует Старому Свету рассчитывать только на свои силы, аргументируя это тем, что к этому моменту, возможно, будет занята конфликтом в Азии. С кем именно, догадаться несложно. Тем более, что 2027 год в американских, сначала очень секретных, но потом случайно рассекреченных документах уже всплывал. Именно к этому сроку было поручено подготовить военный флот США к войне с Китаем. Что же ждет тогда Центральную Азию, если в мире вспыхнет еще 2 полномасштабных конфликта с участием стратегических партнеров региона? Ничего хорошего. Сокращение торговли и потоков инвестирования, разрушение отлаженных логистических цепочек, прямая угроза безопасности, заморозка крупных проектов, таких как железная дорога Китай, Кыргызстан, Узбекистан, закрытие компаний и сворачивание бизнеса из-за вторичных санкций, сокращение финансирования ряда программ и возврат мигрантам в том количестве, в каком рабочих мест в регионе пока еще нет. Гарвард теперь только для американцев. Президент США Дональд Трамп отозвал лицензию специальной учебной программы, по которой обучалось около 7 тысяч иностранных студентов. Их визы, скорее всего, теперь будут обнулированы. Госфинансирование вуза также прекращено. Войну старейшему университету Америки Трамп объявил после того, как администрация вуза отказалась предоставить списки участников пропалестинских митингов и списки иностранных студентов. Трамп заявил, что Гарвард сбился с пути и больше не может считаться даже приличным учебным заведением. Он обвинил университет также в антисемитизме и связях с Коммунистической партией Китая. Для понимания, подавляющее большинство иностранных студентов в Гарварде именно из Китая. Схожие обвинения и недовольство прозвучали в адрес еще как минимум 60 вузов США, и, как отмечают в администрации Белого дома, их может ожидать та же участь, что и Гарвард. Гарвард должен нам показать списки своих студентов. 31% их студентов – иностранцы. Мы должны знать, откуда они, нарушители ли они спокойствия. Если мы соберем эти списки, то вы увидите, что большинство этих людей взяты из очень неблагополучных регионов. Они собирают студентов с радикальных регионов мира. Эти регионы нам не помогают, а мы инвестируем в их образование. Возможно, надо сократить число иностранных студентов, возможно, до 15%.
Америка становится все менее доступной для иностранных студентов. На этой неделе стало известно о возможном временном прекращении выдачи студенческих виз и введении новых условий. Отныне сотрудники посольств и консульств, рассматривая документы претендентов на получение разрешительных документов на въезд в США для учебы, должны внимательно следить за содержимых социальных сетей самих претендентов. В принципе, все в концепции мировой гегемонии США. Теперь Америка возомнила себя планетарным цензором и будет следить за чистотой помыслов всего мира. И куда только подевалась пресловутая американская свобода. Ну, быть может, в американском понятии право на свободное выражение своих мыслей имеют только американцы. Однако официальное объяснение Трампа другое. Америку должны любить все иностранцы. Я хочу быть уверенным, что иностранные студенты могут на самом деле любить нашу страну. Когда любая страна закрывает доступ к элитному высшему образованию, для Кыргызстана это не очень хорошо. Потому что своих вузов, которые подавали качественные знания и, самое главное, навыки, соответствующие требованиям современного рынка, у нас крайне мало. Потому за образованием те, у кого есть амбиции, таланты и деньги, едут в Европу и США. Видимо, придется прокладывать новые тропы к качественным знаниям и успешному будущему. Либо властям всерьез надо задуматься над повышением уровня отечественных вузов, чтобы учиться можно было и дома. Кыргызстан предлагает Азербайджану и Армении площадку для подписания мирного договора. Об этом заявил во время встречи со спикером армянского парламента глава парламента Кыргызстана Нурланбек Тургунбекулу. Напомню, 13 марта Армения и Азербайджан заявили о согласовании последних двух спорных пунктов мирного соглашения из 17. Ереван тогда же сообщил о своей готовности поиска места и определения сроков подписи соглашения. Однако Баку назвал еще два условия. Это распуск Минской группы ОБСЕ и изменение Конституции Армении. На предложение Кыргызстана об организации площадки для подписи мирного соглашения и возможных переговоров Азербайджан пока никак не отреагировал. Армения четкого «да» тоже не сказала. Однако в предложении нашего спикера парламента рационализм есть. На пространстве СНГ, да и всего мира, Кыргызстан одна из немногих стран, где дипломатия еще осталась дипломатией, а не превратилась в бестактную игру мускулами. Нынешние сотрудники МИДов сейчас не стесняются в крепких высказываниях, оскорблениях и нелестных словечках как о своих зарубежных коллегах, так и главах государств. За примером долго ходить не надо. Кто использует слово бутафорный? Клоун? Неудачник? Человек вообще с неизвестным образованием? Обозаривание демократии сейчас происходит во всем мире, на всех уровнях. И знаете, кто задает тон? Сами же главы государств. Причина – дипломатия стала слишком медийной. Зная, что за каждым их словом следят миллионы подписчиков, которые хочется зрелищности, дипломаты и президенты вынуждены отвечать запросам общества. Нужны примеры? Американское общество хотело услышать осуждение России за атаку по Украине 25 мая. Трамп написал в социальных сетях, что Путин сошел с ума. Песков же в ответ заявил на весь мир: у Трампа эмоциональная перегрузка. В общем, обменялись любезностями. И вот он, высокий уровень дипломатичности. Центральная Азия сейчас остается одним из немногих островков, где дипломатия пока еще не потеряла своей силы, и местом, где споры решаются без унижения оппонентов. А наш опыт в разрешении сложных пограничных вопросов с Узбекистаном и Таджикистаном мог бы быть очень кстати для Азербайджана и Армении. Это были внешние дела. До новых встреч в эфире.